Блин, ну как так? И всем привет, с вами я, Тамирсон, и сам, но сегодня никто. И мы будем играть в мои поющие монстры. И сегодня мы будем делать чехарду. Да, это очень прикольно будет. Мы сейчас потратим гемы и сделаем чехарду. Ну, сначала, если можете записать мой код. Он вот в этом углу, где написано твой код друга. Вот сейчас могу даже показать. Вот здесь. Вот здесь он. Ладно. А так. Можете меня добавить в друзья, и мы будем друг другу зажигать всякие там разные вещи. Например, факела. А также, если вы хотите меня поддержать, можете написать свой код друга вот в этой кнопочке приглашения. Ну, если вы не видите, вот здесь. Но вы же у меня крутые, это что вы видите, наверное. И сейчас мы сделаем чехарду. Только давайте посмотрим одну рекламу, чтобы не тратить много гемов. Подождите. Итак, я посмотрела рекламу, и давайте теперь ускорим нашу чехарду. Через 3, 2, 1. Вау. Чехарда. Ху-ху-ху. Это мой первый монстр на острове Янтаря. Очень круто, я очень рад. Давайте поставим же. Так, давай, поп, как же ты поешь? Ой, блин. Эй, пой. Ну, прикольно поет. Потом мы будем заполнять фанглера. Вот. Я его почти заполнил. Давайте же накормим нашего чехарденка. До 10-го. Вот, смотрите. Вот я могу показать вам все свои острова, но, наверное, не буду. Может быть, в каком-то видео. Если хотите, можете попросить в комментариях. Да, блин, ну что такое? Так, мы вернулись, и сейчас пойдем на остров Юбилей. Я заполняю сейчас гигачора. И вот, смотрите, я его уже почти заполнил. Осталось только 2 помпом, 4 пропиборга, 2 зеленки и 2 рифа. Я могу вот всего 300 гемов. И давайте сейчас летим на остров воздуха. Посмотрим, сделается у меня риф там или нет, или он уже сделался. И будет прикольно, если он уже будет сделан. Жалко. Также давайте зайдем на остров воды. Может, там кто-то вывелся, например, там пропиборг или зеленка, я не помню, кто там у меня. Пропиборг. Готово. Давай еще одного пропиборга сделаем. О, да. Давайте посмотрим. Теперь что там у нас творится на острове Земли. Я что, гем не забрал? Блин, ну ладно. Пом-пом сделал. Давайте посмотрим. Ага, понятно. Кстати, если вы успели, смотрите, вот я купил уже вот всех вублинов. Ой, каких вублинов? Слонов на острове Земли. Мне вообще нравится, какой этот стюварб. И вот, на убежище сейчас посмотрим. Давайте же. Вау, зелынка. Погоди. Стойте. Погодите, я сейчас вернусь. Так.
Блин, ну ладно. Я не могу поставить на паузу сейчас. Вот сейчас попробую поставить. Все. Так, оказывается, прикиньте, я вот гемы не забрал, и теперь у меня теперь много гемов. Ну, 18. И давайте мы покрутим рулетку, а? Давай. Надеюсь, что выпадет сундук или что-то еще. Вот, ну, 2 гема что-то не очень, как будто он даже не крутил. Так. $50 000 монет. Ну, нет, неплохо. Два гема. Опять 2 гема. Погоди. Стой. Давай 10 тысяч. Ладно. Не очень. 10 тысяч не очень. Так. Давай, 3 литра. Давай. Сундук, пожалуйста. Нет. Ну ладно, 10 тысяч монет вообще круто. Но сундук был бы круче. Давай. Нет, только... Ну ладно. Да, блин, ну зачем мне сейчас? Я никого сейчас не кормлю. Давай реликвии. Ну, блин, ну... Мне нужны реликвии сейчас. Почему они сейчас не падают? 50 тысяч. Давай. Нет, ну не реликвии. Ну, пожалуйста, реликвии. Да, блин, ну опять еда. Видимо, сегодня без сундуков. Ну как жалко. Ладно. Не будем грустить. Давайте, давайте на зеркальный пойдем остров. Так, все. Может, лягашка для для фанглера. Фан. У меня тут маркосок делается. Так. Окей. Сейчас все будет. Так, все. И, наверное, мы скоро будем заканчивать видео. Если что, просите что-нибудь сделать. И, кстати, давайте же покрутим рулетку напоследок. Вот ту самую рулетку. Здесь очень много бублинов. И давайте же попробуем, покрутить. Давай же. И посмотрим, какой же нам бублин попадется. Который мы будем делать. Дермит. Так. И нам попался... Нет, импульс прыг. Ну, он уже есть. Он у меня уже есть. Давайте... Погоди. Надо убрать импульс прыга. Ой. Как редактировать и импульс прыг. Где импульс прыг? Удалить. Все. И... Стой. Мы не туда дермита поставили. Надо добавить одну и написать там дермит. Ага. Ну и все. Дайте. А вы думаете, почему там нету некоторых таких монстров? Ну, во-первых, Карабаса я точно сделаю. А во-вторых... Ваджа. А во-вторых... остальные гоблины у меня уже есть. И давайте же посмотрим, какой Ваджа такой. Так,
Если вы хотите таких видео побольше, вы можете написать всякие там хорошие комментарии, например, ну, продолжай снимать дальше такие крутые видео. Ну или тупые. Я не разбираюсь в таких хороших и плохих видео. И так что я могу снимать плохо, но зато плохо. Ладно, вот главную цель мы уже сделали. А вот давайте второстепенную цель, это просто походить по островам, тоже сделали. И последнее наше дело, это проверить нашего... И кто это? Погоди, я забыл. Кто я? Кого я выбил? Надо вспомнить. А, Ваджа, точно, Ваджа. Так, Ваджа now. Ваджа. Давайте положим Ваджа вот сюда. Ваджа. Ну ничего, у меня есть редкий дидж. Деньги птица, млек птица, припиборг и зелинка. Кстати, вот можешь, я могу, если вы хотите, можете послушать песню Святилище магии. Все, я молчу. Ладно, а теперь угадайте, какого монстра нет на моей святилище магии. Те, кто угадает, я подпишусь взаимно. А теперь пока.